Всем привет! Я выехал домой проветриться, и приехал человек, который хотел помочь, так скажем, сделал подарок, привез вот такую сумку. Человек не служил в армии, посмотрел разные видео на ютубе по поводу, как должен выглядеть армейский рюкзак. Приехал в магазин, потратил много денег, ну не прям много, но все равно не самая дешевая вещь. И купил 20 сумок нам. Я хотел на примере вот этой сумки показать, что это просто выкинутые деньги. Я здесь не буду прям ругать эту сумку, не в этом дело. И тут в целом очень много правильных вещей, но есть две вещи, которые перечеркивают всю эту сумку, и можно выкинуть ее в мусор или оставить там как баул для хранения. Давайте плавненько перейдем к самой сумке. В чем ее плюсы, как она сделана и почему все-таки она непригодна ни для чего. Так, это абсолютно новая. Я ее даже не открывал. Из вещей, которые сделаны правильно в такой сумке. Действительно правильно. По материалам это кордура 650. Достаточно плотная. То есть, как бы плотная. Начнем из вещей, которые хорошие в этой сумке. Как я уже рассказывал, в любом рюкзаке тут есть утяжки, чтобы ничего не болталось, не выдавало лишний шум, чтобы все сидело хорошо. То есть в целом такая сумка, вот такой конфигурации, это очень неплохой вариант, если бы у нее было нормальное крепление. Теперь плавно по сумке. С двух сторон есть доступ. Здесь на скотче открывается. То есть конфигурация такой сумки, она очень неплохая. Ее спокойно можно. То есть, как я сказал, загрузка идет не только вертикально, а можно иметь доступ к сумке, когда она уже загружена. Есть внутренние перегородки, что тоже интересное решение. Никогда им не пользовался, но в целом можно еще больше утянуть и разделить комплект, который есть с собой, на разные зоны. И это крутое решение. Действительно, есть достаточно крепкие ручки, чтобы ставить загруженный рюкзак на бок, открывать одну сторону и иметь доступ к различным вещам. То есть, имея как секции, там все, что связано с теплой и одеждой, с едой, с амуницией. Это хорошее решение, действительно хорошее решение, и как сумка она очень неплохая. В ней встроены то есть моли снизу, если нужно приступить что-то, дополнительные крепления. Моли здесь, боковые карманы. Который будет съедать немножко частично внутренний объем, поэтому я не понимаю, почему их не сделать в обратную сторону. Но в целом они тоже могут быть использованы. Есть место для гидрации, для того, чтобы вывести трубку. И это с обоих сторон. Сама шапка. На ней тоже много моли, если нужно поместить дополнительные какие-нибудь паучи. Панч от этой фирмы. Опознавательный знак. Здесь можно вставить бумажку со своим именем и дополнительными данными. В целом, вот
к рюкзаку, как он выглядит, как он сделан, почти нет никаких претензий. То есть тогда почему же я его ругаю? Если мы идем дальше, то тут есть кармашек, в котором встроенный дождевик. Мы вытаскиваем и спокойно можем закрыть всю сумку от дождя. Помимо того, что кордура и так не сильно легко промокает, но есть прям именно дождевик. В сумке есть сливные, то есть если вдруг все-таки попал дождь, то влага может слиться. Дополнительные моли, как на действительно хороших рюкзаках, если вы хотите перенести сюда какие-то вещи. Вы идете в бронежилете, и так большой вес можно разгрузить дополнительно. То есть действительно кажется, если смотреть на это в магазине, крутая сумка, 60 литров, вроде все классно. А вот теперь мы переходим, почему эта сумка, к сожалению, не может использоваться как боевая. То есть действительно ходить с ней. В ней можно прикольно загрузить все вещи, доехать на хаммере до точки, пройти 2-3 километра, бросить в месте дислокации, и тогда использовать это как рундук, и тогда это хороший, замечательный вариант. Но преподносится-то эта сумка как боевая, походная, а, к сожалению, этим не является. Начнем с самых простых вещей. Лямки. Сказать, что это прям вообще никакие лямки, никакие. Пришиты эти лямки просто напрямую к материалу. То есть, если мы берем 60 литров, это примерно будет килограмм 40 вещей, эти лямки не справятся. Просто будут рвать. Кордура разойдется, а если она будет еще под дождем чуть-чуть намокнет, она просто порвется. Система регулировки. Подглядели у именитых фирм, но только не поняли, как и зачем это делается. Вот эти стропы не усилены и просто мягкие. Соответственно, под весом это все будет гулять, натирать спину и вообще оттягиваться. Поэтому закрепить рюкзак надежно будет достаточно сложно. Вот здесь стропы, которые для регулировки, они обязаны быть прям вот деревянными, прям максимально плотными и натянутыми. Вот это вот фигня для отвода пота. Когда ты идешь в бронежилете, вот эти все подушки, они уже становятся второстепенными. Бронежилет не дышит. Ты и так будешь под ним мокрый, как скотина. А если мы говорим идти просто на футболку, там, как в поход, то они просто не анатомические, они просто простые. То есть нету специальной подушки, которая усиливает. Вот эта вот часть. Она абсолютно мягкая. Она сделана как будто хорошо, но в ней нету стропы, которая действительно будет полностью разгружать вес рюкзака и переводить его со спины на поясницу. В нормальных рюкзаках, вот в том, с которым я в нем стоит, внутри такой каркас. В нем нету никакого корсета. Соответственно, если бы этот рюкзак был там, на 20-25 литров, это был бы и прикольный вариант, с которым можно спокойно ходить. Но размер этого рюкзака 60 литров. То есть это достаточно большие веса. И это значит, что такой рюкзак я должен брать на примерно 3 дня. Это значит еды на 3 дня, одежды на 3 дня, патронов на 3 дня. В него же
будет вставляться маленький рюкзак камербэк, который стоит на плитнике, на случай, если нужно будет выйти на какую-то короткую операцию. Плюс к нему будут дополнительные батарейки на связь, для оптики, для других приспособлений, для того же фонаря, для прибора ночного видения. И вода из расчета 6 литров на день. То есть вы сразу же понимаете, какой вес у этого рюкзака. И, к сожалению, этот рюкзак, при всей его вот прикольной и начинке, как он сделан, он не предназначен для таких весов. Просто вот это все, оно не выдержит, оно гуляет и не сможет. Поэтому вот пример. Если бы у этого рюкзака были металлический каркас и хорошо сделанные стропы, то в принципе с этим рюкзаком можно выходить на трехдневные операции. А так, это, ну, пускай недорогая такая уж вещь в относительно в рюкзаках, но и не такая уж и дешевая. Плюс человек купил 20 таких сумок, которым, к сожалению, вот место будет как рундук, просто собирать в них и вещи хранить. Обидно, но люди, которые не ходят в походы или не служили в армии, в пехоте, именно ходя с весами, они не разбираются в этих вещах и покупают от того, как это выглядит. В плане молей тут даже по мне перебор. Действительно очень-очень много на каждой стороне моли. Очень много утяжек. И это сделано как бы хорошо. Это большой плюс. Когда вы выбираете походный рюкзак, это не так важно. Если это боевой рюкзак, то чем сильнее вы можете утянуть его, спрессовать вещи, тем меньше не будет гулять и шуметь. Вот, спасибо большое за внимание. Это вот такой пример, который мне абсолютно случайно выпал. И появилась возможность показать плюсы и минусы таких рюкзаков.